Семья Кат. Мы с вами здесь когда-то были, здесь... Ой, вон Саймирка, про которую мы говорили, сразу мчится уже к людям. Они все хотят... Ну, а это наш ребенок прошлогодний. Ой, какой хороший, уже обниматься. Девочка. Да. Уже обниматься. А мамочка у нас с положением. А вон, наверное, мамочка. Да, папочка у нас отдельно сидит. Вот с мамой, с дочкой вместе. Вижу, он да. сам по себе, иногда к нему сын приходит. Вот. Вы понимаете, да, почему это кошачьи лемуры? Хвостик такой вверх, полосатенький, как у кошечки. Кошачьи лемуры, наверное, самые распространенные, самые обычные во всех зоопарках, наиболее часто встречающиеся, наиболее хорошо размножающиеся. И это прекрасно, потому что мы с вами говорили про Мадагаскар, и что на Мадагаскаре осталось всего лишь 2% от лесов. То есть, соответственно, вся эта эндемичная фауна, которая живет только на этом острове, она исчезает с очень высокой скоростью, и скоро от нее, мы все это понимаем, что скоро от нее ничего не останется. Поэтому лемуры, размножающиеся в зоопарках, они, конечно, дают огромную надежду на спасение хотя бы части фауны Мадагаскара. И катта такие очень характерные представители. Еще буквально лет, наверное, 30 назад катты были очень редкими, бывали не во всех зоопарках, далеко не во всех, но условия были подобраны, рационы были подобраны, катты оказались очень пластичным, очень хорошим видом, приживающимся в коллекциях, размножающимся. И теперь, наверное, уже нельзя говорить о том, что катты находятся под угрозой исчезновения. Они под угрозой исчезновения на родине, а в неволе это уже огромная популяция, прекрасно размножающаяся, великолепно себя чувствующая. И очень интересно, что во многих зоопарках катты находятся в контакте. Многие зоопарки, как Пражский, например, зоопарк, они высаживают их на остров, куда есть посетителям доступ. И посетители имеют возможность общаться с этими спокойными, милыми, очень симпатичными лемурами. И, в общем, все довольны, это интересно и лемурам. Все нуждаются в общении, все нуждаются в контакте. Не нужно думать, что какие-то животные должны сидеть закрытые, чтобы их посетители не видели. Конечно, такие есть, особо нервные, особо стрессуемые, но катты к ним не относятся. И здесь, так, Саймири у нас убежала, и здесь группа еще попугаев, сине-желтые ары и зеленокрылые ары. И я думаю, что удивительно, я не вижу, чтобы вольер был так сильно погрызан, хотя попугаи разрушители. И вон у нас, смотри, группа, вот они как раз дружат вместе, да? Я вижу Саймири с Каттой. Они играют. Да, ой, какое чудо, какие молодцы. Они носятся, бегают, прыгают. Причем поначалу, когда родилась маленькая девочка, Саймири проявили огромный интерес и напугали наши. И у нас тут была небольшая драчка. Но потом все устаканилось, все стало опять хорошо. Тоже все в порядке, она уже с ними нормально играет, никто никого не обижает. Чудо. Какие только дружбы среди зверей не бывают. Я не хочу вспоминать тигра и козла, нет, не будем. Это смешно. Вот, да. Отсутствие аппетита. Да. Но те, кто друг друга, в общем-то, не ест, они зачастую образуют странные коллективы. А там две Саймири. Это взрослые или малыши? Это малыши. Нет, это не малыши. Это 4 взрослых самца. Да ладно. Слушай, такие маленькие. Да, Боже мой. Ребята, вы только посмотрите, они вдвое меньше Маськи. Правда, вдвое меньше Маськи. Какие крохотульки. Надо же, какая-то мелкая популяция. Вроде бы и Саймири тот же самый, но какие маленькие. Я решил, что это совсем детишки. Нет. Надо же. Здесь 2 самца, которые взрослые уже, и 2, которые родились у нас позапрошлом году. Позапрошлом. В общем, Да. 3 года назад. Ой, как ты, конечно, прелестный.
чудесные лемуры, хотел сказать обезьяны, нет, конечно, нельзя называть их обезьянами, лемуры. Катты — это настоящие лемуры. Смотрите, как дружно они живут. И вот сейчас ожидается еще ребенок. Прекрасно, прекрасно. Чем больше таких животных рождается в неволе, чем больше их содержится в зоопарках или в хороших коллекциях, в частных зоопарках, тем, наверное, лучше для них, лучше для вида в целом, ну и, вы знаете, как ни странно, лучше для, на мой взгляд, лучше для человека, потому что если человек уничтожает животных вокруг себя, то, являясь сам животным, он фактически пилит суп, на котором сидит. Все находится в равновесии в этом мире. И нельзя считать себя оторванным от природы настолько, что можно ее безнаказанно уничтожить, и ничего тебе за это не будет. Надо это понимать. К сожалению, мы теряем это понимание. Вот надо к нему как-то возвращаться. Вот лемуры Кат.